Великолепная, практически легендарная вещь. Камин Микула Селенинович и Вольга. Он создавался по живописному панно Михаила Врубеля мастером Петром Ваулиным, открывшим рецептуру сверкающих глазурей с металлическими радужными отблесками, которая придавала керамике вид драгоценного камня. Был выполнены 5 экземпляров этого камина, но каждый отличается цветовым решением, то есть каждый уникален. Гончарная мастерская Абрамцева за Бутырской заставой в Москве, где был выполнен эти камины были выполнены. Все это происходило в конце 1890-х годов. Камин состоит из 154 изразцов, создающих мозаичное полотно. В основе сюжета русская былина о Вольге и Микуле Селениновиче. Приходите обязательно посмотреть. Дворец царя Алексея Михайловича, Коломенская.